Йоу, всем привет! Привет! Мы приехали в национальный парк Джаспер на 5-дневный поход. У нас круговой маршрут 81 километр, ребята. Да, мы хотим сделать его за 5 дней, 4 ночи. Ну, погода нам, конечно... Короче, с погодой нам повезло. На улице 3 градуса, идет мокрый снег, в общем. И еще мне навстречу машина встретилась, которая была в снегу. 1 июля в Канаде, ребята. И на сегодня здесь обещают от 40 до 50 миллиметров осадков. Первый день мы проходим обряд очищения. Очищение или заболение, непонятно. Ну, должно быть весело. Все, я в домике. Леха, помоги мне. А я помогу тебе. Не-не-не, сзади как-то пристегни. Я не знаю. Давай, типа, памятная фотография. Джаспер, национальный парк Джаспер, маршрут Бразулуп, ребята. Это 300 километров от Калгари. Да, в районе 4 часов так на расслабончике ехали не спеша, потому что знали, что нас ждет дождь. Особо спешить не хотелось. Ну, сегодня нам надо пройти всего лишь 14 километров. Я думаю, что это часа 4. Так как-то странно. Я ходил, помню, в том году осенью в поход. 2 ночи было. Было теплее. Теплее, чем сегодня. 1 июля. 3 градуса. Снег и дождь. Что может быть лучше летнего похода, друзья? Да, это летний поход. Шли на первой развилке. Я нашел знак. Собственно, стрелочка есть, да? Да, я думал, что и стрелочки не видно. Вот уже посерьезнее знак, да? Ну да, тут нормально обозначено. Бразулу. Понеслась? Это не критично, это не еда. Что, как бы, знаешь, еду лучше взять, а спред комаров уже такое себе. Это комфорт. Комфорт. Короче, Колян все думает, как облегчить рюкзак. Да, как облегчить свою ношу, чтобы было это более приятно и комфортно. Наши рюкзаки вот сейчас на 4 ночи весят, ну, под 20 килограмм, Я наверное. не знаю, если как свесить, может и не весит, может так кажется. 15-20, я думаю. Ну, я сейчас иду, знаешь, не напряжен. Угу. Потому что я там думал, у меня экстра есть еда, и выложить. И вот сейчас думаю, да, вроде ничего. Да. Мы набрали так нормально ништячков, сухофруктов, шоколадок. Потому что у нас бывали походы, в которых под конец похода ты немного не доедаешь, и у тебя падает настроение. Сейчас хотелось бы этого избежать. Это тот самый переход, про который нам говорили, друзья. Ты думаешь? Или это другой нормальный переход? Потому что они говорили, что они по бревну переходили. Это, наверное, следующий, потому что здесь у нас целый мост. Это точно не тот переход, про который нам говорили, друзья. Это совсем нормальный оборудованный мостик. Но довольно скользкий все равно. Слушай, так камушками выложили красиво. Тот самый мост, который смыло, ребята, а вон впереди бревно, по которому надо переходить. Ну, ребята, которых мы встретили, они переходили вброд. Ну, как-то не хочется ноги мочить. Они-то заканчивали свой поход, а мы только начинаем, и сразу быть мокрыми как-то не хочется. Вот это авантюра, ребята.
только начали поход, сразу суровые испытания. Осторожно, Колян, да? Как гаишник, понял? Документы предъявите, да? Там глубоко. Есть, ребята, мы оба перебрались через реку. Должно быть, помогает. Сорян, что перебил. Тут можно на лодке прокатиться. А, вот, предыдущая группа использовала лодку, чтобы перевезти вещи, или сами на ней переправлялись. А, я понял. Это... А чья это лодка? Они рассказывали про каякеров или про кого? Не, что она тут есть, типа, для переправы специально, чтобы вещи на ней там перетянуть. Ну, что некоторым сложно это сделать. Нам явно помогает наш строительный навык, потому что мы ходим по стенам, учимся держать хороший баланс. Поэтому бревно было не таким уж и тяжелым испытанием. Цветочки лесные. Все решено за нас. Что поделаешь? Придется останавливаться. Вот они, первые мистические виды. В общем, мое пончо очень классно. Не прошло и часа, как я... Капец. Оно все рвется, рвется. Мне бы хоть до лагеря дойти. Да. Завтра вроде не так сильно много дождя должно быть. Капец. Вот кайф. У тебя тоже уже пошло. А. Вот. Hi guys. Did you do the whole loop? Amazing. Короче, это уже какая пятая группа, которую мы встречаем на тропе. Нормально людей тут ходит. 81 километр, друзья. Летний поход. Вы сами все видите. Что ты об этом думаешь? Это бимба, ребята, это просто бимба. Что, ребята, мое пончо пришло в полную негодность. Я его упаковал, в общем. У нас тут пошел снег, похолодало уже.
Перчатки мокрые, блин, так неприятно. Итак, ребят, 1 июля мы оказались в настоящей зимней сказке. Ой, я слышу, это твой телефон. Не, по-моему, это были голоса. Вон там огромная гора, которую почти не видно в этих облаках. Там сейчас немного вверх надо подняться, метров на 200. А потом вниз. Может там и потеплее будет. Условия, конечно, адские. Посмотрите на эти ноги. Все полностью мокрое. Что можно сказать? Ну, штаны надо другие для такого отдыха. Все надо непромокаемое. Обувь, штаны, куртки. Желательно Gore-Tex. Самое дорогое, качественное. Потому что на лето рассчитывать в этой стране нельзя. Hi guys. Beautiful day. Yeah, it is. Yeah. Are you finishing the loop? We just went up there, turned around, and we're coming back. Oh really? Yeah. We're going the whole way. You're gonna go the way? We'll try. Yeah. No, we decided it's not worth it to push through. We'll go back. But good luck. It's rough. Take care, guys. Have a safe trip. Да, ребята решили не идти маршрут, развернулись из-за снега. Дальше прут только такие, как мы. Хороший это знак или плохой, пока непонятно. Итак, если я не ошибаюсь, мы вышли на перевал Найджел. Где-то здесь должна быть самая высокая точка нашего маршрута на сегодня. Там что-то больше 2000 вроде. 2200 или что типа такого. После этого спуск, еще пара километров и должен быть лагерь. Хотелось бы быстрее до туда добраться. Hey, yo! Hey, yo! Но туда явно не хочется идти, да? Смотри. Где-то она видно было, но пошла. Она пробела, как все видно, вертикально. Похоже, что надо переходить через реку. Ну это да, но еще есть вроде и направо что-то пошло. Но здесь развилки не должно быть. По-моему. В общем, ребята, нам все-таки на походу туда идти, в эту сторону. И это еще не была самая высокая точка на сегодняшний день. Показывают где-то там. Блин, пошли. Вот она, перевал Найджел. Все-таки добрались до лагерей. Кемпингов должно быть совсем немного. Сейчас пойдем на спуск.
Вот это, ребят, настоящее медвежье раздолье. В таких местах надо кричать постоянно, шуметь, давать медведям знать, что вы поблизости. Йо, мы дошли до первого кемпинга, значит, уже протопали где-то 11 километров. Ну а пойдем до второго, он на 14. Сейчас опять пошел густой кустарник, медвежья страна. Да, стрёмно идти. Угу. Поэтому идем, орем. Да и место это такое для ночлега как-то. Отвратительно. Да, одни кусты стрёмно. Да. Пойдем дальше. Ребята добрались до нашей стоянки. Но вроде, к сожалению, тут никого нету. Пошли посмотрим. поближе. Да. Что-то я хрип слышу. 14 километров за плечами. Да. Вау. Ну тут неплохие полянки, наверное, да? По Да. крайней мере, точно лучше, чем на первом кемпинге. Если обойдем полностью. Смотрите, совсем рядом река, можно набрать свежей, вкусненькой водички. Классно, что добрались, классно, что поутих дождь. На самом деле, ребят, я от первого дня такого не ожидал. Я знал, что будет замес, но чтоб такой, с вьюгой, метелью, снегом, ливнем, всем сразу. Нет, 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 мы на это не подписывались. Вау. Артефакт. Слушай, это Джона спас. Туда, да? Ага. Ну это вот перекресток, где завтра будет наша развилка. 100 метров отсюда. Че, вроде не видно никого. Да? Да, ребят, здесь ни души. Эй, йоу! Только мы и медведи. Бля. А так бы здесь было классно, да? Большая поляна, куча народу. Ну да, и не стрёмно, ты себе... Короче, не страшно было бы, и ночью было бы хорошо, приятно спать. Рядом другие люди. А теперь каждого шороха бояться надо будет. Потому что там в ящиках у нас будет еда. Где-то здесь будем спать мы, и все. Я не думаю, что сегодня стоит ждать еще кого-то сюда. Снял рюкзак. Второй раз за день сегодня. Нормально плечи умотались, я вам скажу. И завтра все будет болеть по-любому.
Ну что ты думаешь? Да ничего, надо натягивать тарп, ставить палатки и пытаться уже похавать, а потом уже Мгм. пытаться развести костерчик надо. Самое важное, когда дошли до лагеря, сразу же утеплиться в такую погоду. Поход 5 дней, болеть нельзя. В мокрой одежде долго тусоваться не вариант. Поэтому, ребята, обязательно надо иметь с собой пуховичок в непромокаемом мешке отдельном. И он может спасти вам жизнь. Что-то как-то... Да, кривовато пошло. Все, 2 палаточки у нас стоят. Авось не помрем. Сейчас надо срочно переобуваться из вот этого. И потом уже можно готовить еду. Ну, немного разгрести вещи. Так, вот он, первый обед похода. Так, надо смотреть, сколько наливать. Тут написано до 8. Насобирали немного сырых дровишек. Сейчас поедим супца и будем пробовать разводить костер. Я мокну. Или в центр я когда где-то. Ну, не знаю. Наверное, попробуй. В общем, пока костер разгорается, надо сходить к реке, набрать немного воды для чая. И, наверное, выпить порошка от простуды сразу, на всякий случай. Динамо, чемпион! Нормально мы лес задымили тут. Ну, хоть, может костра сильного не будет, но хоть лес продымим. Звери пугаться будут. Надо рукавицы снять. Что-то сил нету, слушай, пилить еще. Сука, не горит. Офигеть. В любую погоду мы умудряемся сделать костер в каждом походе. Проливной ливень, снег, все что угодно. Ну, честно говоря, не верилось, когда и шли по снегу. Я думал, что капец просто. Ну всё. да. Когда ноги промокли. Еще завтра будет интересно очень вставать, потому что ботинки замерзнут. А они мокрые. Да, идти надо будет в мокрой обуви весь день. Завтра у нас 18 километров, по-моему, переход. Кайф, ребята. У нас есть костер. Дождик под чуть капает, но все равно у нас хороший костер. И можно подсушить обувь немножко. Ну что, уже 10 часов вечера. Дождик стих, идет такой мелкий. Мы приняли все меры предосторожности, которые могли принять. Задымили всю поляну к чертям. Напустили дыма на весь лес. Прокоптили палатки, всю одежду. Ну да, кострик будет гореть, наверное, еще часок, как мы ляжем точно. Будет страшно, капец. Как стемнеет, начнутся шумы. Ну да, разные бурундучки будут лазить туда-сюда, шуметь будут, белочки. Очень жаль, что никого кроме нас нету на маршруте. И, наверное, дальше будет так же.
И мы заберемся еще дальше в дикие места. И будет еще страшнее. Короче, ребята, все сурово пока. Хорошо, что тут не идет снег. Вот что я могу сказать. На этой стоянке, как мы пришли, был только дождь. Ну тут где-то сколько? 1900 над уровнем моря или что типа такого. Мгм. Чуть меньше двушки. Я в облаках. Слушай, нормально, так тепленько.